aš tik labas vakaras visiems, malonu, malonu matyti kaip visada. Šiandien gan originalus renginys, originalus ta prasme, kad palyginus nedaug žmonių, bet geriausias knygų aptarimas ir vyksta siauresniam rate, negu labai dideliai stadiono aplinkoje, tarkim. Turim Ilja Bereznicką, kuris recenzavo, atsiprašau, iliustravo, gal dar recenzuos šitą knygą. Palauk. Ne, apie kepuės negaliu lėbėti. Na, gerai, gerai. Ir turim vertėją, kuris toj pat turėtų pasirodyti iš apačios. Ir turim knygos autorių, Marką Galesniką. Mark, su juo taip pat pradėsim bendrauti, bendrausim rusiškai ir niekam nebus problemų, nes jisai yra šiaip iš Samaros ir iš Maskvos baigęs Gorkio literatūros institutą. Tai... Kas nežino rusiškai, galiu transliuoti hybrų. Gerai. Tai labai, labai tema šitai bibliotekai knyga. Knyga linksma, humoristinė, aišku, kontrastuoja su dabartiniais Izraelio įvykiais, kas labai liūdna, bet tikėkime, kad jinai bus kaip ženklas, kad gyvenimas vėl grįš į normalias vėžes, kad vis dėlto tie žiaurumai bus nugalėti, kuriuos dabar patiria Izraelis. Ir taip kaip ukrainiečiai demonstravo per bombardavimus, kad jų gyvenimo tai nepaveikia. Jie šluoja gatves, jie bėga maratoną, jie daro parodas, kultūrinio gyvenimo nenutraukia, rodydami specialiai, kad jų nesužlugdysi taip lengvai. Taip ir Izraelio taip lengvai nesužlugdysi, gyvenimas tęsis ir jumoro jausmo žydiškas niekur nedings. Ką aš noriu pradžiai pasakyti, kol netėjo vertėjas, kad knyga labai žaisminga. Man kiek priminė kitą iš Vengrijos Izraelį išvykusį rašytoją Efraimą Kišoną, kuris irgi rašo apie šio laikinės Izraelio realijas, nebijo pajokauti, pakritikuoti ir nėra ten vien tik tai tokia, na, vien piligrimų destinacija, vykimo vieta, kad ten žmonės gyvena, turi savo bėdas, savo trūkumus, savo sarkazmus, savo ironiją ir tai daro gyvenimo pilnatvę sukuria. Tomas išvertė labai, labai gyvai, labai sklandžiai šitą knygą, įtraukdamas ir šio laikinį žargoną. Aš jam turėjau keletą priekaištų, tarkim, jisai rašo, kad tėvai išpirdolino į Paryžių. Aš būčiau sakęs, kad tėvai išsipirdolino į Paryžių, jie išvažiavo, o ne kažką išmetė. Bet tai tokios smulkmenas, mes su juo galėsim po to pasiginčyti. Labai rekomenduotume paskaityti, tikrai kelia nuotaiką, lengvai skaitosi ir tikrai leidžia pažinti geriau Izraelio šio laikinės realijas, kaip žmonės gyvena, kokie yra visuomenės sektoriai, kokie yra lygiai, kaip vieni į kitus žiūri, kaip žiūri į ortodoksus, į šventuosius, į mitologiją, į religiją, į atvykėlius iš įvairių šalių, į vaikų tėvų santykį, ir žmonų, ir vyrų, ir meilužių, ir taip toliau. Na, žodžiu, gyvenimas kaip ir visam pasaulyje, tik tai su žydišku tokiu humoristiniu specifiniu atspalviu. Tai nežinau, kodėl Tomas kuklinasi. Labai gera knyga ir nepaisant to, kad jeigu humoristinė ar satyrinė, Markas veda kursą, kaip rašyti juokingai. Kaip visas žinau, mano įkurtame Užupio universitete. Tai jinai, nepaisant to, kad tai humoristinis romanas, tai juokingas, čia yra daugybė įvairių stilių, įvairių, aš nežinau, prieimų prie realybės.
Йо-йо, Марк, может, ты выступишь, потому что я забыл вдруг литовский язык и не могу ничего сказать. Я тоже немножко забыл литовский язык, поэтому я буду говорить по-французски. Друзья, рад вас приветствовать в этом замечательном помещении библиотеки. В принципе, любое помещение библиотеки, любое помещение, в котором есть книги, оно всегда замечательно. Тут я даже не комплиментирую. Я очень рад, что вышла на литовском языке моя книга. Совершенно потрясен тем, что Томасу, моему давнему другу и однокурснику, удалось перевести это на литовский язык. Я вообще не понимаю, хотя вот преподаю на курсах сатиры и юмора, но вообще не понимаю, как можно переводить юмор и сатиру. Ведь это даже на родном языке иногда люди не понимают, что имел в виду автор, и говорят, а где смеяться? Вот, поэтому перевести 300 страниц сатирического романа, это, я считаю, просто титанический труд. Томас, я потрясен. Я еще не видел книгу, ее привезли сюда уже, в Израиль, в Иерусалим, но как только мы договорились встретиться с тем, кто привез, и ее забрать, тут вот началась война. И теперь нам велено всем сидеть в бомбоубежищах и ждать, когда упадут ракеты Хамаса. И вообще Израиль совершенно потрясающая страна, совершенно страна каких-то таких неожиданностей. Вот вчера еще, несколько дней назад еще было мирное небо, и люди валялись на пляже и радовались, что наконец чуть-чуть похолодало. Уже стало не 28, а 23 градуса. Вот, и вдруг вот началась совершенно невероятная история. То есть Израиль как жил много столетий в таком режиме ожидания чуда и иногда появления чуда, так он и продолжает оставаться. Не всегда, вот как я уже сказал, не всегда эти чудеса приятные и хорошие, не всегда ожидания оправдываются. Тут на самом деле, кроме таких неприятных чудес, случаются еще и действительно чудеса эпохальные, а про одно из них весь мир помнит, случившееся 2000 лет назад и до сих пор привлекающее себе внимание даже людей, которые не веруют в Сына Божьего. Вот. И иногда происходят, в наше время происходят такие события, которые опять обращают к этим временам. Как вот здесь жили евреи 2000 лет назад, ожидая Мессию, так они и сегодня продолжают жить. И когда несколько лет назад, когда я совершенно случайно услышал, что некий старенький каббалист, 106-летний, перед смертью, перед кончиной, вдруг сообщил, что ему известно имя Машеха, Мессии, и время его прихода точное, то тут, в общем, даже никто и не удивился. Но я в этом увидел совершенно замечательный сюжет. Я себе представил, а чтобы вот человек, названный таким мудрецом Торы, таким каббалистом, таким мудрейшим из мудрых, что этот человек делал бы в современной реальности, если бы действительно он пришел, как и был предсказан. Как его приняла бы эта реальность, и что он бы, как бы он воспринял эту реальность? Вот это вопрос, на который не очень-то на поверхности лежит ответ. А как бы увидел сегодняшний мир Иисус Христос, если бы пришел, если бы второе пришествие, которое давно уже ожидается, состоялось сегодня? Вот, я и сделал, и написал этот роман, герой которого обычный иерусалимский гид 36 лет, со своими проблемами, со своими сложностями, со своими взглядами на жизнь, со своей, ну, достаточно информированной в теме и понимающей, кто такой Мессия. Вдруг вот его, он и оказывается тем, кого предрек старенький каббалист перед смертью.
И начинается совершенно невероятное, действительно, то, что начинается обычно в Израиле и в мировом сообществе, когда происходит нечто экстраординарное. К нему, там, за ним начинают ходить и ждать, когда он наконец начнет говорить истину, когда он объявит конец света, когда произойдет то, когда произойдет это. Приглашает его к себе на прием министр в правительстве в израильском. Некую странную ситуацию, в которой оказался мой герой, когда он сам не знает, как ему жить и как продолжать эту жизнь, сам не может ответить на сложные вопросы, а к нему все обращаются за решением, потому что ведь сказано, и официально сказано, что он Мессия, Спаситель, и он должен объявить, когда страшный суд. Да, так я начал рассказывать, как его приглашает на прием министр, один из министров правительства израильского, и говорит, ну, надо бы объявить официально, что вы пришли. Ну, да, говорит, ну, вроде бы, вот, я да, объявить. А зачем? Зачем, когда вы и так ясно? Ну, как? Ну, ведь согласно библейской версии, когда придет Мессия, то воскреснут все мертвые, среди прочего. Значит, нужно заранее заложить в бюджет деньги на строительство жилья для воскресших душ. Это же все нужно официально сделать, как обычно делается. Тут мой герой соображает, что его просто разводят, что его пытаются выставить в некой такой странной ситуации, чтобы он выступил рупором неких политических идей, и говорит, минуточку, вам нужно, чтобы я официально объявил, что мертвые воскреснут? Ну да, ведь когда приходит Мессия, так и происходит. Ну ладно, говорит, давайте тогда 10% с каждого покойника и я объявлю. Не-не-не, стоп, говорит министр, какие 10%? Да ни один подрядчик не даст больше 6,5. Какое? Давайте, скиньте. Ну и начинается вот такая сцена. Вы помните, роман сатирический, да? По крайней мере, Илья Березницкас, который замечательно оформил эту книгу, точно помнил, что роман сатирический и нарисовал прекрасные карикатуры к каждому разделу. Вот, и хотя он сатирический, он смешной, он полон шуток, каламбуров, разных литературных ассоциаций и разных заметок о сегодняшней действительности, не всегда такой трагической, как вот она сейчас происходит. Но вот хотя это так, но все-таки он ставит какие-то серьезные вопросы, философские, может быть, даже, что за мир, в котором мы живем, что будет, когда он дойдет просто до предела, до края своего пути. У меня нет ответов на эти все вопросы, но, может быть, у вас, когда вы прочитаете в прекрасном переводе Томаса Чапаевица, может быть, у вас появятся ответы на эти вопросы. Ужасно приятно вот так виртуально выступать в вашей библиотеке. Надеюсь, мне удастся побывать у вас там и лично. Очень приятно. Может быть, есть какие-то вопросы, если есть, я с удовольствием отвечу, потому что я знаю ответы на все вопросы. Я как раз хотел это сообщить. Марк, меня слышишь? Да, слышу. Вот тут у нас публика заявила про наше как-то пророчество. У тебя называется «Пророкшую осень». И вот сказали, что Хамас находился в Израиле еще 48 часов. Не слышал, что Хамас? Хамас? Хамас находился в Израиле 48 часов. Да, действительно, то, что произошло сейчас, это совершенно невероятно и непонятно, что произошло. До сих пор непонятно. По сути дела, там бандитская группировка вошла на территорию Израиля через очень охраняемое ограждение, до такой степени охраняемое, что там, когда аист к нему подходил поближе или там более мелкая птица, он начинал поднимать тревогу. И это сейчас все известно становится, когда работал. Вот, несколько сотен вот этих вот боевиков вошли в Израиль.
захватили несколько военных баз и несколько поселков. Непонятно, где в это время была армия, непонятно, что происходило, и они в течение нескольких часов, 48, наверное, до сих пор вылавливают еще последние. Они вот эти часы просто расстреливали людей, стояли там 20 человек на автобусной остановке, ждали автобуса, чтобы поехать к Мертвому морю. Они увидели, просто из автоматов расстреляли, уложили всех, кто стоял. Врывались в дома, убивали людей, вывозили в сектор Газы в качестве заложников, и до сих пор порядка 130 человек, неизвестна их судьба, неизвестно, где они, и их пытаются обменять на палестинских заключенных, которые отбывают наказание за теракты. Вот такая произошла совершенно непонятная история, которая потрясла совершенно Израиль, которая никак не объяснима на сегодняшний день и которая, наверное, приведет к глубоким изменениям в общественном сознании. Потому что это произошло то, чего произойти не могло в принципе. Но это произошло. Хамас в этой всей истории показал себя абсолютно... Только по этому поводу отмочить такую шутку злую. Да. Написал роман, да. Роман «Пророков 20». Может, они были бы только... «Пророков 48», да. Он написал 48. Тебе надо написать «Пророков 20». Они бы были бы только 20 часов в Израиле. Понимаешь, о чем я говорю? Ты это имеешь в виду, да. Ну да, не, на самом деле до сих пор уже прошло 3 дня после вот этого прорыва. И до сих пор их вылавливают, отстреливают, и до сих пор они где-то ходят по территории Израиля, и их разыскивает полиция и армия, приехавшие на место этого мегатеракта, приехавшие через 6, 7, 8 часов. Вот, это совершенно непонятно, как все это произошло, и кто за это отвечает, и кто в этом виноват, и что случилось. Но результаты совершенно чудовищные, больше 1000 погибших, больше 3000 раненых, то есть погибших, не в бою погибших, расстрелянных из автомата на территории, на собственном доме или в собственном дворе. Ну, невероятно, что произошло. Так, вот. Не знаю, уместен ли такой вопрос, что все-таки как справляется общество с таким, с такой бедой, которая легла на них? Вы знаете, очень уместен этот вопрос. Очень он уместен, потому что как бы вот состояние общества, оно как раз многими годами, даже веками отработано, потому что еврейские погромы в истории народа, они, так сказать, многие помнятся. Вот, и обычно, конечно, первая реакция – это шок. Сегодняшний шок, он просто масштабом превосходит все известные предыдущие, потому что, ну, когда там врываются на фестиваль люди с автоматами и расстреливают молодежь танцующую, из автоматов, это шок, это трудно сразу уложить в голове, даже людям, много повидавшим. Вот. Но сегодня это очень быстро, этот шок закончился. Сегодня во всех аэропортах мира, где израильтяне проводят сейчас время, просто они атакуют рейсы, чтобы вернуться обратно и приехать в армию, и прийти в армию. За несколько часов, за 48, по-моему, часов мобилизовано больше 300 тысяч человек. То есть, вот понимаете, в 9-миллионной стране мобилизовано за несколько часов 300 тысяч человек, которые просто в очереди стоят на мобилизационных пунктах. Чтобы мы знаем из недавних сообщений, что Путину для того, чтобы мобилизовать 300 тысяч человек, вот 1,5 года нужно, да, и то
от него разбегаются, куда только могут люди, которые не хотят, которые не поддерживают его, так сказать, борьбу с украинским нацизмом, в кавычках. Вот, в России, как мы знаем, живет 150 или 140 миллионов. Вот это вот отношение к происходящему. Отношение к происходящему, причем там приходит там огромное количество волонтеров, которые объявляют через Facebook, которые приходят на сборные пункты, приносят еду, воду, там какую-то амуницию, подвозят к военкомату, на сборный пункт. Эти истории постоянно рассказывают и в Facebook, в соцсетях, они все время мелькают, про то, как не как армия и правительство позорно реагируют на вот это из ряда вон выходящие события, а как на это реагирует простой народ, простые израильтяне. Шок, конечно, был мощный, он быстро прошел, и сейчас все, так сказать, полны решимости ответить. Да, уже начались атаки на Газу, начались бомбежки Газы, и я думаю, на этот раз никаких мирных переговоров не будет. Просто нужно выкорчевывать это. Ну, то есть Израилю и раньше было известно, что Хамас – это не совсем люди. А теперь они на весь мир показали, что они просто не люди, как они там избивали стариков, детей, девушек, возили по Газе, фотографировались рядом с ними. Ну, вот примерно как нацисты на захваченной земле, так сказать, фотографировались на фоне трупов или на фоне повешенных. Вот так вот себя вел Хамас эти несколько часов, что он находился в Израиле. А насчет слухов и всяких фейковых сообщений. Вот, например, наша домработница, которая здесь в Вильнюсе заканчивала русскую школу, у нее полкласса в Израиле живет, она часто ездит туда гостями, дочь даже живет там, вот в северной части, около Льва. Ага. И она говорит, ну вот, это самое, так украинцы продали Гамазу оружие, и сейчас они атакуют из этих оружий Израиль. Говорю, откуда вы это взяли? Ну, в Израиле все это сообщалось, и все это не пропаганда. Я говорю, наоборот, видимо, это пропаганда. Потом узнаю, что вроде тут местные слухи, что вроде Россия какую-то часть украинского, западного, вернее, оружия, которое было предоставлено Украине, как захватили и передали Гамазу. Ну, туда-сюда. И он действительно, чтобы показать, как бы украинцы на стороне Гамаса. Так, ну, вот туда-сюда. Ну, конечно, да. Конечно, скорее всего, именно так и происходит. И они в основном, у них в руках автоматы Калашникова. Но есть много американских, много, кстати, израильского у них оружия. Я не знаю, где они его добывают, и никто не знает, откуда оно взялось. Много американского оружия. И, естественно, Россия попыталась сыграть на том, что якобы украинцы им продают западное оружие. Ну, я не знаю, я понимаю, что есть и в Украине коррупция, что торговля оружием идет так же, как торговля наркотиками. Отследить невозможно ничего, но для России это имеет скорее значение как пропагандистский некий, так сказать, трюк, чтобы продемонстрировать то, что они тщетно пытаются доказать всему миру, что вот в Украине все исключительно плохие. Не все. Вот. Фейков действительно очень много, но и действительно вопросов мне совершенно непонятных, на которые нет ответа, почему не сработала вот эта хваленая сигнализация, которая сегодня, и вообще все эти самые израильские системы, все это оружие израильское, система предупреждения, система перехвата, раскупают сегодня во всем мире. С началом войны на Украине там что-то около миллиарда долларов было заказов на все эти системы вооружения, и вдруг она в решающий момент почему-то не срабатывает. Вот, есть очень много вопросов, есть очень много домыслов.
там религиозная, например, не общественность, но, так сказать, есть несколько таких фигур религиозных, которые утверждают, что это все и было наказание за то ужасное противостояние, которое длится уже несколько месяцев у сторонников юридической реформы и у противников юридической реформы. И что это вот наказание за то, что в Йом-Кипур не постились. И действительно, я знаю, что многие очень совершенно искренне в это верят. Вот не постились в судный день, и вот за это вам всему народу наказание. Понимаете, это всегда это вопросы, на которые, по большому счету, нет ответов. Либо, если они есть, то как, по большей части это ответы спекулятивные, которые вот ваша домработница на севере услышала и прочитала, где-то услышала от соседей. Несколько лет назад в Иерусалиме вышла книга одного раввина иерусалимского. Ну, парень хорошо говорит и пишет по-русски, и написал эту книгу на русском языке. Книга называется очень необычно, подчеркиваю, написал ее раввин. Книга называется «Где был Бог во время катастрофы?» Ответа. Нет ответа. Если, так сказать, это избранный народ, почему Всевышний позволил взять и 6 миллионов уничтожить? Что такое? Они сами виноваты? Что-то они сделали не так, может быть? Вот. Ну, это все темы довольно грустные, хотя и близкие к тем вопросам, ради которых я написал свой смешной роман. А именно, что все-таки будет происходить, когда случится нечто неожиданное. Не то, что сейчас происходит ужасное и не располагающее к шуткам, а то, что иногда в истории человечества случается и имеет далеко-далеко-далеко идущие последствия. Да, ну, может, из зала кто-нибудь из зала. Ну, прекрасная ваша подруга была? Простите, я не слышал. Можно более погромче сказать? Я не слышал вопроса. Это ваша подруга была? Женя, есть прототип? Если прототип у Дженни. Ну, конечно, есть прототип, и, ну, это, конечно, собирательный образ, он, так сказать, вобрал в себя черты нескольких женщин, включая мою жену и дочку, я думаю, там многие черты позаимствованы у них, а также и многие истории, например, я там... который рассказывает и вспоминает мой герой про туристов, то, что рассказывает. Это довольно много из рассказов моей жены, которая уже 30 лет работает гидом в Израиле, в Петербурге. Тогда это был Ленинград, в Ленинграде, в Петропавловской крепости. Вот. И очень часто, так сказать, ее воспоминания об общении с туристами, да, вполне годятся для сатирического романа. Вот одно из них я просто наблюдал своими глазами. Я встречаю ее после целой продолжительности, в целый день экскурсии «Иерусалим трех религий». Автобус останавливается, я там подаю ей руку, уже там сзади уже машины гудят, мол, проезжай быстрее, что ты дорогу заслоняешь. То есть вот несколько секунд у нее есть для того, чтобы сказать «до свидания туристам». И вдруг я слышу с заднего ряда, из задних мест в автобусе, вопрос такой, женский голос. Дама какая-то говорит: «Леночка, еще один маленький вопросик. Есть ли Бог и был ли он тогда?»
Вот, это после экскурсии «Иерусалим трех религий». Мне так понравилась эта история, что я немедленно ее включил в книгу в качестве воспоминаний своего героя. И, да. Вот, так что прообраз, конечно, у Дженни, у подруги моего героя, и у других персонажей, конечно, прообразы есть. Например, персонаж по имени Дедушка, который там очень многим нравится, его размышления, диалоги и поступки, это просто написано с моего папы, такой старый ветеран войны, настоящий ветеран, не такой, какие сейчас ветераны, а настоящий там моряк, морской котик, который прошел войну с 39 по 45 год, который прошел буквально там от Сталинграда до Берлина весь его путь. Вот. Ну и которые, как и многие люди его поколения, они так до сих пор и продолжают воевать, продолжают брать Берлин, продолжают относиться к жизни вот в соответствии с такой жуковской традицией. Да? Вот взять любой ценой, не считая жертв и потерь. Это вот то, чему их научили тогда. Но при этом они очень симпатичные, были милые, сейчас уже мало кто остался. Но вот, тем не менее, настоящие тоже были. Да. Да. Марк, я еще про эту войну хотел спросить. Ты говорил, что в боевиках, а ракеты? Мы больше знаем о ракетах. Что за ракеты, куда летят? Почему ничего не говорят? Ракет довольно много. То они, в принципе, начали весь этот прорыв, всю эту операцию. Хамас начал с запуска десятков, сотен ракет. В общей сложности до 5000 ракет упали. Откуда они берутся? Сначала их делали они сами. Сами они их делали из водопроводных труб. Такие самодельные ракеты КАСАМ набивали порохом. Потом они начали просто получать от своих спонсоров. Частично, я думаю, из России, в основном из Ирана. Что касается участия России, прямого участия России вот в этой всей истории сегодняшней, оно не просматривается. Оно не доказано никак. Но год назад, вот ровно в это время, посетил Москву лидер Хамаса, такой Абу Мурзук, и потом рассказывал в интервью, что они с господином Лавровым обсудили и составили планы сотрудничества, и очень успешно они съездили. То есть тогда, видимо, и договорились они о планах этой операции, которая происходит и сегодня, и о способах ее поддержки. Откуда мы все это знаем? Просто буквально 2 или 3 дня назад попал в плен один из высокопоставленных лидеров Хамаса, который рассказал, что год назад мы начали подготовку к этой операции. Целый год к ней готовились. Потому что, хотя это все, так сказать, бандитская организация, террористическая, типа Исламского государства, но подготовленная операция была очень профессиональна. Сначала заподозрили, что готовил ее Иран, но, скорее всего, все-таки там русский след. Поскольку Хамас, они сунниты, знаете, исламский мир разделен на два вида мусульман, как вот католики и протестанты, да, когда-то. Также мир разделен на исламский мир, на суннитов и шиитов. Суннитов в мире 84%, шиитов 16% примерно. Вот так вот разделяется. И в основном это Иран. В основном шииты живут в Иране. Это их форма ислама. И между собой они всегда враждовали.
И если Иран поддерживает кого-то, это они поддерживают кого-то из врагов Израиля, то это скорее Хизбалла, базирующаяся в Ливане, в Южном, организация Хизбалла, которая вот в данный момент они пока не участвуют в этих всех действиях. Что касается Хамаса, то Хамас это такое приемное дитя, скорее, нелюбимое дитя для... Ну, против Израиля все средства хороши, и поэтому объединяются люди самых разных взглядов и идейных, и религиозных, и политических, и каких угодно. Марк, вот смотри, уже кончился опять, да? Марк, еще слышишь меня? Да, слышу. Я хотел тебя спросить про местное арабское население. Вот, допустим, Яфа, там же христиане как живут, арабы. Не только христиане, в Израиле довольно много арабов-христиан, но много арабов-мусульман, очень много. Опасались, что они, так сказать, расценят это как сигналы, поднимут, начнут новую интифаду, так они называют свои антиизраильские свои выступления. Вот. Но все ограничилось несколькими демонстрациями с палестинскими флагами, которые быстро разогнали, и как раз израильские арабы в этот раз не поддерживают происходящее. И даже уже понятно почему. Потому что действительно вот за эти несколько часов Хамас проявил себя такими зверями. Да, ведь эти же кадры, эти ролики, они же ходят по интернету, и многие, наверное, из вас их видели, как они с людьми, да, обращались, с детьми, со стариками. Так, 84-летнюю женщину там хватают, швыряют, или девушку раздевают и катают на машине по Газе, возят туда-сюда, да, демонстрируют, как вот мы их захватили. Это вот по видеоряду, я бы сказал, это такая картина абсолютно средневекового зверства. Вот когда там врывались вандалы, да, гуны, когда врывались в цивилизованные римские города, это то, что они делали с людьми. Да, прежние не просто убивали, а еще и издевались долго, истязали и так далее. Вот, все-таки современное представление о войне немножко другое, и у людей какие-то иллюзии по этому поводу существуют. И многие действительно, многие в мире считают и Хамас, и вот организацию Ясира Арафата, примирившуюся с Израилем, немножко примирившуюся, и Хизбаллу, и другие организации, они считают, ну да, борцами с оккупацией, так сказать, участниками сопротивления, которые иногда перегибают палку. Ну, что делать? Бывает на войне, как говорится. И даже когда исламское государство, когда они резали людям головы перед камерой, даже их тогда оправдывал кто-то. Находились сторонники, которые оправдывали и заверяли, что их так долго угнетали, что теперь они уже совсем вышли за грань Женевской конвенции. Но вот в данном случае себя Хамас показал свое истинное лицо, которого не хотели замечать мировые спонсоры. Даже вот уже Евросоюз уже заявил, что прекращает финансирование оказания гуманитарной помощи Хамасу, пока они не докажут, на что идут вот эти вот сотни миллионов евро, которые им перечисляются ежегодно. В этом году около 700 миллионов евро было назначено, но, видимо, часть их все-таки не передадут. Вот, поэтому и израильские арабы не торопятся выступить с поддержкой вот всего этого зверства, потому что, ну, кто ж хочет за это расплатиться. Знаете, когда случилось вот это нападение в 2001 году, 11 сентября, то первые, кто заявил о своем одобрении, о своей поддержке, это были люди Арафата, да, они тут же заявили, что вот так и надо Америке, которая поддерживает Израиль, и что вот мы тоже принимали участие. Мгновенно, это было отозвано мгновенно, они потом долго сходили и убеждали, и заверяли, и выступали везде, что они не имеют к этому никакого отношения, потому что
то, что случилось 11 сентября в Америке, ну, это, так сказать, несколько выходит за рамки национально-освободительной борьбы саудовского народа с американским империализмом. Это немножечко другое. Также и сейчас то, что происходило вот в эти там, 20 или 30 часов, происходило на территории захваченных городов, кибуцев, поселков. Вот то зверство, которое происходило, оно, ну, трудно это назвать, трудно это хоть как-то оправдать и хоть как-то назвать даже самому ярому стороннику национально-освободительной борьбы, трудно назвать это национально-освободительной борьбой. Там убийство 20-летней девочки на глазах там, у ее парня, это не совсем национально-освободительная борьба, это немножко другое. Ну и опять-таки, вот вы спрашивали, какова реакция израильского народа. Вот тут я как раз вспомнил такой черный анекдот про то, как там прошел в местечке еврейский погром и там прибили к стене хозяина квартиры, хозяина дома, и вот пришли его спасать, пришли соседи, он прибит к стене. Ему говорят: «Абрам, мой бедный, как он еще жив?» «Да, как бы, ну тебе больно?» говорит. «Да», — говорит он, — «вы знаете, больно, но только когда смеюсь». Вот такой вот старый еврейский анекдот. Друзья, на этом, я боюсь, мне придется закончить мое общение с вами, потому что мне вот показывает телефон, что уже не конференция кончается, а батарейка. Телефон совершенно вырубается, закончилось, и он сейчас, наверное, отключится. Да. Если можно, погромче, не слышно мне. Ну, вроде ваше выступление было очень исчерпывающее, да? Пока что вопросов из зала не наблюдаем. Ну, Марк, спасибо тебе большое. Напиши что-нибудь пророческое в мирном духе, чтобы это самое. Да, ну да, попытаюсь. Но надо сначала это сказать, чтобы как-то отошла первая боль, первый шок. Ну, по крайней мере, в Беседере мы каждый день публикуем по этому поводу какие-то, как нам кажется, веселые вещи, потому что, вы знаете, в такие времена, во времена войн, там, революций, погромов, там, всяких таких вот событий, как-то возрастает спрос на юмор, как ни странно. И я смотрю, у нас повысился в нашем сайте beseder.me, заметно повысился трафик, и люди хотят вместе с нами, хотят смеяться над тем, что смешно и нам, и над тем, что, в общем, нормальному человеку в любой ситуации всегда хочется смеяться и преодолеть тот ужас, ту боль, тот шок, который им овладел. Читайте Беседер, вот там буквально завтра уже будет много, сегодня уже есть много про эти события. Много, не побоюсь этого слова, смешного. Ну, я надеюсь, Марк, мы тебя увидим на книжной выставке. Она будет в феврале, в ноябре, где-то в начале следующего года. Так что будем стараться тебя вытащить. Я тоже очень надеюсь и буду очень рад поучаствовать. Я очень люблю Литву, очень люблю Вильнюс. Очень часто бывал там на разных конференциях, на разных выступлениях. А вот последняя поездка была просто вместе со всей семьей, и с сыном, и с его семьей, и с дочкой, и с ее семьей. Мы под Дрюскиненкаем провели там несколько счастливых дней на хуторе. До сих пор внуки об этом вспоминают. Вот. Я думаю, что книжная выставка будет не меньшим впечатлением.
Большое спасибо, Марк, и желаем побыстрее закончить с победоносно с войной, справиться, и пусть юмор остается целебной частью этого всего действия. И приезжайте в Вильнюс и в нашу библиотеку тоже, не только на книжную ярмарку, и с новой книгой. Спасибо. Если приеду, обязательно приду к вам в библиотеку. Вас будем очень ждать. Спасибо вам. Спасибо. Мантуксис будет сказать процесса с тобой. Ну, ситуация в быте критика, кажется, ситуация, что в быте будет усилитус. Kadangi ten Livanas, Iranas, ten visi, kaip sakant, nesuprasė, kas ten bus. Livanas pareiškia, jeigu Izraelis eis į teritorijos, tai jie pradės iš šiaurės ten papulti tada. Taip, kad žinot, kad taip, optimizmo, aišku, optimizmo daug, bet šiaip tai, iš tikrųjų, tai pasaulio pamaitas kažkaip, tai tas mazgas, pamaitė mazgai tokie labai pavojingi, bet iš tikrųjų, tai jo, be jumorų čia neapsieis. Tai gal grįžtam tada prie knygos. Tomas kažkaip tai mažukai pašnekėjo, kaip jisai sugalvojo versti, kaip čia, kaip ta knyga atsirado. Tai aš nežinau, kaip pirmą kartą girdžiu, kad man atėjo kažkokia mintis ir galvo. Tau čia turbūt užspaudė tave, galės negalės tau užspaudė, jeigu taip tiesiai išnekėti, išleis knygą Lietuvoje. Taip buvo. Jis pasiūlė išleisti Lietuvoje, kadangi Rusijoje išleista, a jisai tikrai, Markas atvažiuodavo čia į šitos limūdus pastoje atvažiuodavo, labai buvo, kaip sakant, kviečiamas visą laiką, žinau, kad buvo labai populiarus ir, nu, jisai kaip kiekvienas rašytas, nori, kad jį platintų visas pasaulis, teisingai. Nu, mes su juo mokėmės ir jisai tada nemažai irgi bendravom. Bet to čia daug komentarų ir tai yra kaip gaunasi kaip žydiško gyvenimo enciklopedija. Paaiškinkas, kad jis jie... Labai daug išnašų ir labai mėly komentarų. Paaiškinu, kur kas... Paaiškinu. Labai daug. Kiek sužinai... Aš noriu pasakyti, kad žinot, nu... 55 paaiškinimai. Senis Chotabučius. Iš įvairių sferų. Iš sovietų, kadangi yra, kur nežinau, iš žydų gyvenimo, kuris nuo savaime, tų palmių, sabrų, kurie gimė po 47 metų, arba apskritai žydų, kurie visai kitokie. Jie nekalba su tokiu Odesos akcentu, aš jau pamiršau netgi Odesos akcentą, kaip žydiškai, kaip gruziniškai akcentuoju. Į ką jūs pasakysit? Čia panašiau, tai tokio ten yra, tokie žydai. Ir mes su Markova susitikomis vieną per vieną mano atvažiavimą, paėmė mano iš Orvostų, nuvežė į didelį ligonį, kurią arabai valdo, bet ten yra Šagalo freska, vitražo. Visų Izraelio šitų kalėma, kaip sakoma, giminių. Tai čia Šagalo vitražo. Šagalo vitražo, jo. Ir aš ten palikau, tarp kitko, iškvečiau šitą karinę padėtį, palikdamas savo, vis aš pamirštų daiktus. Tai šį kartą pamiršau tašę, bet man tai pigiai neatsipirko, nes jis ingė surėlą. Visur pradėjo šakinėti iš palatų ligonį, kas ant kastiliaus, ką šis. Sako, što tai nadėl idiot, što nadėl. Ja zabau portfirką, tai šis negalima daryti. Nu ir ten daug nuotykių ant kiekvieno žingsnio buvo, o Jėzus, nu, taip apie ką aš čia pasakau. Apie romaną. Apie romaną, ir ką aš sakau? Ne, nu noriu pasakyti, kad Tomas man privertė labai stengtis, žinot. A, mes ten valgyklo atsisėdom ir aš žiūriu į tos žydus, nu ne, čia žinot, ne žydai. Kaip? Ne žydai, čia kažkokie, nu, arabai, aftūkai. Nu, tokie gražus vyrai, motiskai, juodbrūviai ir tokie stiprus, nu, bet jie visai nepanašus į mano senelį iš Odesios, į jo visą gynį. Ir tai sako, tai yra levantyski, levanto. Jie visi tokie, ir Libane, ir Sirijoje, čia nieko jie nesiskiria. Čia ta pati levanto, tos pakrantės tipas, genotipas yra. Ir žiūriu, kad tie žydai visai kaip žmonės, nu, ta prasme, jie vieni žmonės.
Bet vis tik skiriasi. Skiriasi. Aš noriu pasakyti apie save, žinot, mano vardas savo tas pranašas irgi. Ilja Prorok, žinot. Tai aš atvažiuoju į Jeruzalę vieną kartą, atvažiuoju, ateinu į valgyklą, ir ne hebrajišką Ilja, bet Ilja parašyti valgyklą. Jeruzalė. Mūsų atvedė ekskursiją tam. Nu, aš einu į vidų, paėmiau maistą, ištraukiau pasą, ateinu prie kasos įsiskaityti. Sako, matėt, kas pas jūs atvažiavo? Ilja, pranašas. Diskauntą duosit, nuolaidą duosit man. Sako, ne, neduosit, buvau žodžiu. Tai va, nu tai atkačias, taip. Tai va tokie dalykai irgi Izraelis, jo, ten daug, daug visko yra, kaip sakant, labai daug ir, ir tokių, labai tiršta viskas, kaip sakant, nu ta energija jaučiasi labai. Tas, buvom Jeruzalėje irgi atvažiavom, ten Davidas, kas ten iš tų karalių, su atluptu nosi Jeruzalėje. Nu tas ekskursovodas sako, žinot, čia labai karštas taškas Jeruzalimas. Sako, nu vat kažkas, kaip sakant, nedaug dėvė kas nors, jis iškart visi, kaip labai, labai tos energijos daug, kadangi tas susikirto visos religijos, pakankamai jaučiasi tas vat, įtampa tokia šalyje labai jaučiasi, tai pastoviai tas, vat, ir tas kariškių tam pastoviai, kaip sakant, ypač Jeruzalį. Tai buvom pas Marką, kaip tik Markas darė ekskursiją man. Mes pakeliui į Latą ten važiavom, tai labai įspūdingai pasako. Šiaip tai ekskursovodai, jeigu kas važiuos į Izraelį, tai fantastiški ekskursovodai. Ten tiek legendų. Žinot, yra tokia, nu vėl su jumoru, yra toks sindromas, Jerusalimo sindromas. Žinot, kas tai yra? Taip. Čia yra ligoninė, kur ypač japonų ten daug. Jie atvažiuoja į Jeruzalę, jiems atrodo, kad jie susitinka, nu ten kažkas į dangų pasikai, kažkoks kupstas ten sudegė, bet nesudegė, kažkas grįžo atgal iš anų pasaulyje, jie pradeda save, taip įeina į tą gyvenimą tokį šventą, kaip sakant, paslapčių ir ten ir tų visų fantazijų gyvenimą, ir jie pradeda nu, save sutapatinti su tais dievais. Jie galvoja, kad jie čia papuolė, jie irgi tampa tokie dieviški, jie papuolė iš karto psichuškį. Tas lyga vadinasi Jeruzalimo sindromas. Taip, ir nu, čia pat kaip susitikti Dievą, kaip vaikščioti ten, vat, kur tik, kad Dievas buvo prisilietęs ir jos ištinka toks Jeruzalės arba šventumo sindromas, kad nebegali pakelti to dvasinio krūvio, kaip jis. Manęs dažnai prašydavo. O psichiatrai jau automatiškai jie jau žino, jiems jau čia kažkelintas, ten antasis toks ligonis. Visą laiką žino, ką jiems pritaikyti. Ypač japonai ten daug, kadangi jie tai visi kitokie viskai. Man dar dažnai lietuviai prašydavo, atveš švento vandens ten iš Jordano ten. Tai. Nu, aš paimdavau iš krano, čia Vilniuje pildavo, va čia iš Jordano. Dieve man, kaip gerai, kaip ačiū tau. Tai. Aš vandenį iš Jordano. Nu, žinot, čia jumoras jumoro, bet po antro pasaulinio karo daug žydų pradėjo nuo tikėjimo, nuo to religijos nutolo, kadangi kur buvo Dievas, kai žūdė. Tai suprato, kad vis dėlto, nežinau, čia mano požiūris, gal kažkas tiki tą Dievą, aš tai ateistas, kaip sakant, nuo pat, kaip sakant. Spaliukų. Jo, tai tas sugrįžimas atgal, nu, sako, vienam iš mūsų pasisekė, sako, buvo toks žmogus, jo, vienam pasisekė sugrįžti. Tai buvo Jėzus, jo. Tai suprantat, nelabai tikiu į tos dalykus, tai čia mano požiūris gal, nu, daug kitaip, daug kas masto, bet po katastrofos nebetikiu. Nu, man irgi atrodydavo, kad, žinai, per visą ne, tai sovietinę vaikystę, kur ten tas Izraelis, nu, visiškai nieko neaišku, netgi, kas ten Palestina, kažkoks tai malas, tos naujienos žinios kažkokios buvo, neaišku, kaip jas interpretuoti. Iš viso neaišku, ar Jeruzalė egzistuoja. Girdi bažnyčioje skaitant, nu, ten, žinai, šventoji žemė ir taip toliau, nu, nu, kažkokia toks nerealus daiktas, atrodo, ir kas jau ten nuvažiavo, aš irgi klausdavau, bet tai kaip, tai ten pilna visur Dievo, maždaug, jo, sako, per visus kampus veržiasi, pro kiekvieną plyšelį jo pilna. O vat Ishakas Averbuchas, kuris gyvena Jeruzalė, irgi pasako, kad atvažiuoja svečiai ir jis juos vaišina, vakarienę susėdė ir sako, degtinės gersit. Jis, kaip tai, Jeruzalė, degtinės, o ką? Nu, tai, o ką daryti, sako,
Nu, tai mes tenėsim rytoj ant Kaukulės kalno, mes tenėsim Kalvarijų kryžių keliais ir taip, nu, nenori, tai eikit, aš savo tada įsipilsiu, įsipilą išgeria. Ir jiems tai yra, nu, kasdienybė, gyvenimas įpratęs, taip kaip mums Vilnius, Kaunas, kas. Tas legendas, aišku, tas Kulė, aišku, turizmas vaidylis, poligrimai ir taip toliau, tai aš tik noriu pasakyti, kad, vat irgi noriu dadėti, kad... Nu, nenoriu šiaip tai, nenoriu sugadinti ant tų religinių pilį, bet, kaip sakant, yra šalyje egzistuoja ta, kaip sakant, ta konfrontacija, nu, tai netgi dabar, kas buvo Izraelį, tas susidūrimai, politiniai tie susidūrimai, būtent dėl to, kad žydai religiniai, kariuomenė neina, dirbt neina. Jeruzalė man parodė dėstytojų, žydai parodė rajoną, kur jie gyvena, nu, vis tiek aš skaitau, kad čia jau, nu, 21 amžius galų gale kažkaip tai reikia į priekį. Jie labai apsunkino Izraelio gyvą. Aš kaip aš pradėjau šnekėti, kad Izraelis buvo kurtas po antro pasaulinio karo ne kaip religinė valstybė. Būtent ten, jeigu žinot, Litvakai, ten buvo inteligencija, buvo mokslininkai, labai aukšta technologija. Ir staiga ta religinis, aš galvoju, kad, nu, aišku, aš suprantu, kad išliko ta religija būtent dėl tos ir taip toliau, dėl to tikėjimo, bet dabar kažkaip visuomenė turi keistis, nežinau. Aš mačiau, ten mano draugai netgi tapo religiniais, aš pažiūrėjau, kaip jie gyvena, nu, man nesutampa. Nėra to supratimo, ar galima taip gyventi. Bet gal tai yra kažkokia širdis, kuri išlaiko tą patybę? Vat Markas savo knygos irgi yra tas jumoras, jo būtent tas religinis pranašas, kad vat, nu, žinai, tas pagrindinis yra tikslas, kad kažkas patikėjo, kad tu ateis pranašas. Ir jisai vat, su jo tai knygo irgi taks, neakcentuoja, aišku, bet irgi su jumoru žiūri tą situaciją. Bet šiaip tai vat, dabartiniai, kaip sakant, kai jie, matot, ten religija, jie eina į vyriausybę. Jie turi didelį įtaką, ir tas Netanjahu kavoja, nu, reikia tai pasigirti, Netanjahu mano giminaitis. Tai, žiūrėt, ko. Kaip ir tas eilis? Kaip sakai? Gal dabar šiom dienom geriau nesigirti? Nu, žinot, aš kito lyderio nematau ten. Netanjahu vis dėlto yra, nu, at, kaip aš nekėjau savo pusbrolis, taip, nu, ten jie labai daug klaidų daro, jie kovoja už savo, kaip sakant, tą vadovavimą, už tą prieš tą, gal ten ne demokratiją, bet ta kova dabar demokratų, kom pasibaigė. Kom jie pasibaigė. Jie labai daug dėmesio buvo skirta va, tai demonstracijom ir, nu, man atrodo, kad pražipsuoja, žinot. Aš iki šiol nelabai suprantu, pavyzdžiui, nu, netgi va, ta istorija su ginklais, nu, netgi. Kaip iš viso ginklai papuolo teritoriją šiaip, jeigu žinot žemėlapį, ten pakliūti į tą teritoriją Hamazą, ten, nu, kaip Izraelis iš visų pusių stovi. Ir jūra. Ir jūra. Nu, tai kaip ginklai papuolo, kaip... Papuolo tokie ginklai, apsiginklai, tos raketų vakar BBC klausiau, Golos Svobodą klausiau, tai ten jie komentuoja, sako, kad kas jie nunaudoja Irano technologiją. Davė jam technologiją, kaip daryti tos bombas. Yra instrukcija, kaip padaryti, ten vietoj davė, iš ten atvažiuoja, bet kaip, nu kaip. Kaip jie keliauja, aš nesuprantu. Nu, dar Egipto tuneliai į Egiptą būtų. Nu, tuneliai, vat yra tiek tuneliai, bet jie surado, tunelį surado. Kažkas girdėjo, kad po žemė vyksta kažkoks darbas. Pranešė tam jau, tada policija pranešė, nepatikėjo, galų galia atvažiavo, surado, čia kažkada buvo, prieš 3 metus ten, surado tunelis. Nu, tai aš galvoju, kad atsipalaidavimas, tas yra mitas, kad, nu, vat visų tas... kad mitas, kad super žvalgyba dirba, aišku, visas pasaulis žino, Masada, Tralvali, ir taip pražipsuoti, čia yra daug klausimų, o dabar netgi tas vat, festivalis, muzikos festivalis, jis vyksta 4 metus toj pačioj vietoj, dykumoj, prie pat sienos. Apsaugos nieko. Atbėgo iššaudė tos jaunimą, kuris ten... Nu tai nežinau, nu kažkaip tai, jeigu tokios, bet čia iš tikrųjų, tai 50 metų, nu buvo įvykių, buvo ten, buvo tokių smulkių turistinių aktų, netgi Latė aš buvau, tai buvo vienas šūvis buvo, tai ten, aš, nu, papas savo įspūdį, atvažiuoju į Latą, atvažiuoju ten parduotuvę, žinote, yra ekonominė zona, tai pigesnės prekės, kelnes, drabužė, viskas be tos, nu kaip prie sienos visada ekonominė zona, ir stovi ta
prie parduotuvės, didžiausia pastovė ta, nu, ta, tas bokštas, jis toj kalėvės, pasipirštas ant gaiduko. O taip stovė. Jeigu kas, aš nu, klausyk, nu, aš sakau, nu, pagarba. Miškai, žmonės saugota, jeigu kas nors momentaliai sureaguos. O čia, supranti, milijonas, šimtų kiek ten žmonių, prasiveržė virš tūkstančių žmonių ir nieko, nu, nieko. Čia labai daug klausimų, supranti, yra nu, tokių, kur, kas kaltas ir kodėl. Bet aš gal norėčiau sugražinti truputėlį prie knygos, tai Tomai, ar tu paskaitysi, oi, kaip tarėmės ištraukas? Oi, Tomai, skaitysi, kad labai daug yra visokių atskirų pasaulių, iš kurių susijeda ir Izraelis, ir galesniko pasaulis. Pavyzdžiui, jis yra kortuotojas, preferansą lošia. Ir čia jau toks skyrius yra mizeris. O jei koks gražutis mizeris? Mano rankose gulėjo 5 jaunesni būgnai, čirvų 7 su 9, o iš pykų 7-9 dama. Jei pirkė būgnai ar čirvai, tai jeigu net pykai, sukerk su dama su ko nors ir grynas mizeris. Mizeri. O jeigu kryžiai? Garvežys jau ūkė neturėsi privažiuodamas mano stotelį. Štai su tokiu mizeriu Levas Tolstojus turbūt ir sugalvojo Anos Kareninos finalą. Ek, kad žinočiau, kas pirkė. Staiga aš visiškai aiškiai išvedau ne tik pirkį, bet ir visus kortų išdėstymus mano partnerių rankose. 8-10 bartukas pas Sioma, karalius su tuzu pas daktarą, o kryžiai su čirvais po lygiai. Net jei pirkė 2 kryžiai ar šokolade. Mizeris, paskaitau, su tavim dabar pavojinga žaisti, viską matai keurai. Skilėtas toks, abejingai atsikrenkšti daktaras. Koks esu, toks esu, tariau atversdamas jau žinomus man 2 kryžius pirkį. Jos ir numečiau, matrai sumaišęs su kitom kortom. Nu ir taip toliau. Nu, o čia tokie ir ant viršelio užrašyti epizodai, kurie lyg ir ne, nu, be stiliaus, nebūtinai ne humoristiniai, o kalba apie pranašystę. O čia toks, kai jisai vedžioja tokį vanę. Aš nežinau, kas to vanės prototypo. Vanė tai ne, nu, toks atvažiavęs iš Rusijos, iš Izraelį, jaučias irgi, tik turistas. Nu. Jo, kuris šiaip varinėja tankerius. Jo. Tai jie eina štrudelio valgyti, vieno štrudelio. Staiga oras aplink raibuliuojantis nuo karščio akimirkai lyg sustingo. Amerikietė išsproginusi dantis ėjo link gretimo staliuko, nešdama rankose padėklą, gausi nusvietyti arbatinimus įjungais. Tuoj nukris, melancholiškai pasakiau aš sekundę prieš tam nutinkant, aiškiai išvydęs, kaip jį užkliuvo užkišančio iš to kelio aknes ir kaip pripildęs padėklą porcelianinis miestelis krenta prie mūsų kojų. Blecha, tu tikras pranašas, pastebėjo Vanė, žiūrėdamas į amerikonės štrudelį, nutupusi tiksliai už 3 cm nuo jo batų. Tai tas pranašytis momentas, jisai kartuojasi per visą knygą ir jisai toks, nu, gal nejakingas, čia iš tikrųjų toks iš ano pasaulio kažkokia tokia aura ateina. Ir daug čia visokių tokių pasaulėlių, pavyzdžiui, plaukų, tos dženės mylimasis plaukų pasaulis, kiekvienas sruoga, arba čia loka rusiškai, aš išrašiau kaip sruogius, kad būtų. Va, Žyvylė net manęs netaisė, nes nežinau, ar kaip tada reikėjo. Kiekvienas turi savo vardas, Sarapudinas, kažkoks jie. Jinai mėgsta, kai žaidžia tom srogom, srogiais. Ir ant jo nereikia tada, ant herojaus pagrindinio. O jie šnekasi tarpusavį, kad užvaldyti jo ranką. Tokios lovinės scenos labai priartintos. Tai yra seksas scenų, seksas ir poezija, kaip poezija veikia seksą. Ir čia pirmoje vietoje pasirodo Majakovskis, kurį nuostabiai išvertė Žyvylę vėlgi. Mes neradom to eilėraščio. Yra tokių šitų SMS-ų, kaip tie ten vadinasi, čiatų pokalbių su tokiais pusiau keiksmažais, nu ten. Ir tokiais jokingais, pasakykime, vardais tų dalyvių. Yra, čia visiškai skirtingi yra dalykai, bet jis kažkaip juos talentingai suveda į vieną. Siužetas suveda, herojai. Yra, kas ten dar yra? Nu, daug. Yra Mahometo istorija,
Magometo istorija. Jo, parašyta visiškai kitam rakte, tokio lyrinio pasakojimo, graudaus, tokio visiškai, ten nieko net jokingo nėra, absoliučiai, nei vieno jokingo žodžio. Visai kita tonacija. Ir iš tų pasikeitimų jis kažkaip sugebėjo išlaikyti visą tai, aš nežinau, kaip. Ir... Персонажи оба спальвинга, все эти когда дел бы сухарки. Он Асила, как вы усвоите, терту двею жмоню, как вы сдаиленько сдали. Вот, дельненько, следующий, тут как у вас. Как? Вирас, мотерис, и ведуя Асилас. Мяска с ее? Кодил вы чали, юс нупейщит Асила? Мяса с Жильвину, туща Асилас, им гурщит. Кодил, а нупейщит Асила? Асила? Jo. Taigi ten yra pagal romaną, jis įvažiuoja, pranašas turi važiuoti ant Asilo. Ir noriu pasakyti, palyginkit tą viršelį ir mano viršelį, aš tik noriu savim pasigirti, kad... O ko mes turime šitinių žrusus? O kitas dalykas, aš čia jau mano buvo idėja, aš ma... Suprantu, čia jau grinai, aš labai stengiuosi, kad žydiškas projektas, tai aš turiu stengtis 200%. Aš pasiūliau Tomui, kad aš padarysiu tos vidinius puslapius. Nu, ir labai praturtinau, jo Markas patenkintas, Tomas patenkintas, visi patenkinti, kad žiūrovai, kad jūs irgi, gal dėl mano pišinukų, tik jūs turi būti patenkinti ir aš patenkintas, visi turi būti laimingi. Nu, tai, žinot, ta knyga, nu, iš tikrųjų, reikia pasakyti, kad, nu, vat visi giria. Skeleliai maži, septynios dalis. Nu, pavyzdžiui, skelelių pavadinimo yra savaime įdomus. 86. Visų šalių proletarai prisivienyje. Ką padarė? Prisivienyje. Nu, ir nuo pirmo gerai prasideda iš karto už kabiną. Nu, pavyzdžiui, skiriaus pavadinimas kaip Erlicko ten buvo ir gyveno vietoj. Jūs kitoje stotelėje ištekate? Klausimas. Nu, aš noriu pasakyti... O pas Erlicką buvo ir jinai ištekėjo iš kanalizacijos vamžio. Nu, aš jau pasakysiu dar tokį... Ir palauk, biškiai. Aha, nu da, pasakysiu. Šitą visos ir man iš karto nuo pradžios buvo, norėjusi baigti knygą, aš nespėjau. Visos laimingos šeimos panašios viena į kitą. Žmona neištikimam, žinai, neėjo užsiemusiam vyrui su šeimos draugu ir visi patenkinti. O man kažkodėl atvirkščiai. Draugužė nusprendė palikti mane dėl vyro. Apie ką prieš miegą ir pranešė. Paskleisdama man ant pėties savo rusvas garbanas. Ji mat jaučia harmonijos su savimi poreikį. O tam, kaip staiga paaiškėjo, reikalingas daugiausia vienas vyras. Ir tai ne aš. Tačiau aš protingas ir geras. Aš sugebėsiu įvertinti jos nuoširdumą. Todėl ji nusprendė pranešti man iš anksto, kad apsėtumėme be dramų. Nes geriau keiksmai ir matas, nei patosas. Ir jis žino, kad aš suprasiu. Žinoma, suprasiu, kur nesuprasi. Juk svarbiausia mano gyvenimo misija – būtent jos laimė. Ir būtent su kitu vyru. Ačiū Dievui, harmonijos kulminacija buvo numatyta tik rugpjūčio mėnesį. Taip, kad supratimui mums liko dar kokios 3 savaitės, o po to baigta visiška harmonija. Vėlėdis pasakė, kaip reikia, sako, nu tam, kad plamai užtenka 100 knygų perskaityti gyvenime, bet tam, kad perskaityti 100 knygų, reikia skaityti apie 10 000 knygų, kad atrinktų 100 knygų atrinkti. Bet jis pasakė, kaip reikia skaityti knygos. Ir aš su jo pilnai, sako, atidavai pirmą puslapį, jeigu užkabino. Atidarė vidurį, jeigu užkabina, ir pabaigą jau užkabino. Jeigu neužkabina, neskaitau iš viso. Tai vat, Žilvinas dabar parodė. Ką? Ką? Nu tai, ne, tai Tomas gal tegu paskaitė. Aš pabaigą davai, pasakyti. Kas dėl Mesijo, tai jis, juk žinia, ateina kiekvienoje kartoje. Ten labai netikėtas išrišimas, kuris man net nepatiko toks apie tą pranašą. Nes ten pasirodo... Ar iš tikrųjų, ar ne, kad ne jisai turėjo būti pranašo, o kas, jūs sužinosite, perskaitė šią knygą. Bet baigėsi taip, kas dėl Mesijo, tik kiekvienoje kartoje, tik ne visada atsiskleidžia, o jie jau atsiskleidžia, irgi ne visada pažįsta. Viskas viešpaties rankose.
Liko neišaiškinti tik raštelio atsiradusio mano kišenėje sekmadienį prie raugų sienos kilnį. Bet aš manau, kad jį, pasinaudodamas bendrų šurmulių ir nesusipratimais lydinčiais mano ateimą, man pakišo galesnikas, atkeršydamas už nepalankius atsiradimus apie jo eilėrašį. Galesnikas autorius irgi čia figuruoja veikėjas. Tas poetas garsus, kuris vaikšto po miestą. Beveik neabejoju, kad tai jis. Na, daugiau tiesiog nėra kam. Sutiksiu senamestėje snukį atitaržius. Man dabar galima. Nes jis jau nebe pranašas į tėvą. Beje, užmiršau paskambinti ministrų pirmininkų dėl knygųčių. Gerai, jau ryt paskambinsiu, 98 valandos dar nepraėjo. Gerai, aš dabar, kaip nežinau, kaip moderatorius ar kas, sakau, kad oficialią dalį tikrai baigiam. Jeigu norit pabendrauti su autoriais, tai... Nu, tai